Приветствую всех любителей часов на своем канале. Сегодня расскажу о своем инструменте, при помощи которого я произвожу кастомизацию и ремонт часов. Этот инструмент я приобрел на AliExpress, и он подходит к так называемому эконом-сегменту. И с помощью такого инструмента лучше не лезть в какие-то серьезные дорогие часы. Он скорее для любителей и для самообразования. Рабочее место должно быть хорошо освещено, и на нем должна соблюдаться чистота. Многие советуют высокий стол, чтобы быть ближе к часам, но я рекомендую лучше более маленький стул, более низкий стул. Тогда вы тоже будете ближе к часам. Ну, здесь как вам удобнее. Итак, наш первый инструмент — это вот такой стик. На этом конце у нас раздвоенная такая вот вилка, с помощью которой мы можем менять браслеты и ремешки, отгибая подпружиненный штифт, доставая его из ушек корпуса часов. С этой стороны вот такой вот наконечник. С его помощью можно выталкивать штифты из браслета. Вот такой вот инструмент. Как раз таки такие тиски служат для выталкивания штифта из браслета часов. Очень удобная штука. Этот вал крутится и выжимает штифт из браслета. Ключ, который открывает завинчивающиеся крышки часов. Размер регулируется. С помощью его можно открыть любую заднюю крышку часов, которая завинчивается. Такие вот отверточки. Одна побольше, другая поменьше. Чтобы ими пользоваться, нужно обязательно их подтачивать. Иначе они не будут брать часовые винты. Вот такие вот пинцеты. Один с крупным наконечником, другой с маленьким наконечником, которым я больше всего пользуюсь. И вот такой вот изогнутый пинцет. Можно производить различные манипуляции. Приспособление, с помощью которого можно снимать стрелки с часов. Очень удобная штука. А это инструмент, с помощью которого можно устанавливать стрелки на часы. Вот такие вот стики, на каждом конце из которых есть такой вот наконечник, где мы видим углубление. Углубление различной ширины и глубины служит для того, чтобы можно было устанавливать как часовую побольше, секундную самую маленькую и минутную стрелку самую среднюю. Можно подобрать под любую стрелку практически. Вот такая вот штука, такая смесь глины и резины. С помощью ее можно убирать какие-то загрязнения с часов, с часового механизма, с циферблата, со стрелок. Также можно использовать как наподобие, можно использовать вместо пинцета, то есть что-то такое маленькое, например, маленький винтик прижимать, он уже здесь прилепится, и убирать. А также мне помогает, например, при установке стрелок. Очень удобная вещь. Вот такие вот тиски, но они в основном для работы с часами, с корпусом часов. То есть зажимают корпус часов. Зажимать отдельно механизм часов с такими тисками неудобно. Для этого нужно мне приобрести вот такие вот тиски. Я их в скором времени закажу. Они очень нужны для часовщика. Приспособление для того, чтобы наносить масло. Это у нас груша с клапаном с обратным. Для того, чтобы сдувать пыль с механизма во время работы. Мы работаем на открытом механизме. Соответственно, на него оседает пыль, и нам нужно ее сдувать. Также хорошая вещь при чистке часового механизма. Обязательно нужна лупа, чтобы разглядывать мелкие детали. Также у меня в комплекте есть еще одна. Здесь у нас находится поролон, пропитанный силиконовой смазкой. Туда кладется уплотнительное кольцо
И закрыв крышку, мы смазываем его с двух сторон. Очень удобно. Обязательно нужно пользоваться напальчниками, чтобы не оставлять потожировых следов на механизме. Мою механизм с помощью бензина галоша. Детали механизма очень хорошо, от них отслаивается грязь, когда мы заливаем его вот в таком вот бензине. Зубочистка очень хорошая помощница. С помощью ее можно производить какие-то аккуратные действия, не повредив, например, зубья на колесах. Также можно нажимать кнопки, чтобы не повредить их, и придерживать какие-то части часов аккуратно и безопасно. Вот такая вот кисть для чистки механизма. Для нормальной работы потребуется ультразвуковая ванна. Но, конечно, можно в любительских целях и обойтись без нее, но нужно стремиться к ее приобретению. Настраивать время можно, в принципе, без каких-либо приборов, но если вы хотите уже пойти более профессиональным путем, вам потребуется прибор для настройки времени. А так, спасибо за внимание, занимайтесь любимым делом, имейте какое-то хобби, которое приносит вам удовольствие. Также хотел сказать, что у меня есть группа ВКонтакте, и я бы очень хотел, чтобы вы туда заходили и выкладывали свои часы, чтобы мы вместе могли на них посмотреть, обсудить, пообщаться. Может быть, у вас есть какие-то предложения для моего канала. Я открыт к общению.